Шуми легких за 2 минуты, давайте разберем. Первый звук у нас это сухие хрипы. Мы слышим это при бронхиальной астме и хопель. Звук похожий на инопланетный корабль. Второй звук это влажный крупнопузырчатый хрипы. Мы слышим это при абсцессе легкого, отеке легкого, звук похожий на кипяток. Третий звук это влажный мелкопузырчатый хрипы. Мы слышим это при застое крови в малом круге кровообращения. Звук похож на лопающийся целлофан. Следующий звук крепитации. Мы слышим это при начальных стадиях воспаления легкого и при инфаркте легкого. Звук похож на ходьбу по снегу. Следующий звук это шум трения плеврии. Мы слышим это при сухом плеврите. Звук похож на падающие камни. Следующий звук это бронхиальное дыхание. Мы слышим это при пневмонии, бронхоэктатические болезни. Звук похож на дует в бутылку.